Выдерни шнур, выдави стекло. Еле слышишь, но еще живой. Повезло, не повезло, сотни глаз следили за тобой. Все равно в любой момент был готов и ждал со всех сторон. Но теперь эксперимент, видимо, закрыт и завершен. Но только чей же он? Чей же он? Однажды мой напарник сказал мне, что из-за этого грань между мной и преступным миром стирается. Просыпаясь чуть дыша, без единого гроша ползи. Рельсы, рельсы, провода, люди все туда-сюда, такси. Весь ошуган и заплеван, город растатуирован, вечер как слон наступил и исчезает, раздавил и уползает медленно навстречу. Чей же он? Чей же он? Молчи да пей вино, все равно не все равно зачем. Он покурит, он устал, был он твой, теперь он стал чужой совсем. Перелеты, расстояния, просто кто ты, состояние ноль. Сон. Мир твой может быть присвоен даже тем, кто недостоин, а